Скрытые двери сейчас очень популярны. Слушайте, и правда. Есть два нюанса, на которые вам точно стоит обращать внимание при выборе скрытой двери. Она может быть с кромкой и без нее. Так вот, обязательно покупайте двери себе с кромкой, потому что кромка защищает наружный угол от любых деформаций. В противном случае вы просто сможете его, если что, подкрасить. И в интерьере это смотрится на самом деле даже выигрышнее. Обязательно берите себе на заметку.